Привет, меня зовут Дмитрий Волков, мне 33 года, я езжу на мотоциклах 12 лет. Занимаюсь айкидо, работаю IT-специалистом, люблю путешествовать. Первый свой мотоцикл я купил в 2009 году, это был Aprilia RS50 2001 года. 50-кубовый мопед с 6-ступенчатой коробкой передач, выглядящий как спортивный мотоцикл, но со всеми вытекающими минусами мопеда. Тем же летом я взял себе CBR 400RR 94 года. Байк был уже посерьезнее, ехал over 200. А CBR нормально все было? CBR, да, он только не заводился. На горячую, да. Из-за того, что у него была мертвая компрессия. Но свои 230 он ехал, меня это устраивало. Через год я взял себе F4i CBR. Уже на инжекторе, 2001 год. Это уже был серьезный байк. Ехал он как надо. Японцы ездили на нем на треке. И я не знал, какой мотоцикл я покупаю. Он был не кисло заряжен. В 2013 году я взял себе CBR 600RR 2008 года. Это был мотоцикл гоночной команды, подготовленный под кольцевые гонки. Это была уже машина-зверь. Как-то я увидел видос Lost Engineering про Coffee Racer SR500, и я влюбился в этот стиль. Байк казался легким, простым, неприхотливым, как велосипед. Начал искать, где такой можно взять. И выяснилось, что купить готовый нельзя, только делать самому. Нашел самую дешевую Yamaha SR400 и поехал ее смотреть. Мотик без фотографий, без информации, как бы по самой низкой цене. Приезжаю на Хонде спортпластике. Продавец смотрит на меня и спрашивает: зачем тебе Yamaha с таким мотоциклом? Я говорю, что есть проект, хочу реализовать. Серега, привет, мы с ним до сих пор общаемся. Этим же днем привез байк в гараж. Байк был в плохом состоянии, простоял 2 года в гараже, не заводился. Я его завел и сразу разобрал на полу по деталям. Глядя на все это, конечно, стало страшно. Я подумал, что назад уже можно не собрать мотоцикл. Друзья отговаривали, друзья сказали: зачем тебе это, у тебя не получится, потратишь время, деньги. Но я не слушал. Есть цель. Иду к ней. 2 месяца я собирал этот Coffee Racer, ездя на Хонде. И когда уже началась обкатка, когда байк был готов, я понял, что Honda продается. Что назад я уже на спорты не хочу. Что такие классические ретро-мотоциклы меня уже прельщают гораздо больше. Со 130 лошадей на 27 мотоцикл сменился, но стиль езды остался прежним. Как сказал Джеймс Мэй, никого не удивить, обогнав всех на Феррари. Попробуй обогнать всех на Fiat Panda. Спустя несколько лет я взял себе еще один SR 2001 года и ездил на 2. Сделал его в стиле flat track, подошел к вопросу уже капитально, разобрал двигатель, поменял коленвал на 500-й, поднял мощность с 27 до 40. Этот байк у меня уже 7 лет, сейчас он на легком ребилде, на пересборке. Его я продавать не собираюсь, скорее всего, вообще. Так началось мое знакомство с двигателями внутреннего сгорания. Живя в мегаполисе, очень сложно найти гараж шаговой доступности, тем более с отоплением и водой. Это практически нереально. Я человек настроения и без него не могу ничего делать. Поэтому пришло решение собрать мастерскую как можно ближе к дому, чтобы в любой момент можно буквально встать с кровати и заниматься любимым делом. В какой-то момент захотелось попробовать, что такое Wet-Wing. Естественно, речь пошла о Harley Davidson. Я купил с аукциона в Америке Sportster 883 2001 года и прождал его практически год. И человек мне звонит, говорит: твоего мотоцикла нет в контейнере, он испарился.
но есть точно такой же, того же года. Можешь прийти и посмотреть. Я приезжаю, там застоялые дрова с пауками во всех местах, где только можно. Приехавший из Калифорнии, внес половину, даже больше. Нихера себе. Да. Естественно, прошел аукцион, его выиграли. Да. Деньги, ну, мне показали документы о том, что мотоцикл куплен, все хорошо. А по факту где-то в Европе, я его ждал, он в Панамском проливе он застрянет, то еще где-то. И в итоге в Европе он исчез. Да. Делать нечего, пришлось брать то, что есть. За эти деньги в наличии ничего не купишь, а сезон уже начинается практически. Тем более уже год ждал. Взял, покатался, понял, что динамики тормозов недостаточно, но байк харизматичен, есть перспективы, можно пилить. Пойдем посмотрим байк. Значит, про мотоцикл. Весь байк перекрашен, рама в порошок, колеса в порошок, бак, крылья ядерно-желтые. У меня был вариант между синим и желтым. Когда я выбирал, в какой цвет красить байк, был вариант между синим и желтым. И я с корешами, спрашиваю, думаю, и в фотошопе налепил уже. Они такие, синий красивей, желтый угарней. Я такой, угарней. Конечно, угарней. Пультов нет, я не люблю это все дело, зеркала, пульты. Одно зеркальце я поставил, потому что копы. После установки зеркала, кстати, синдром преследования пропал. Ты не думаешь, что за тобой кто-то едет, в тебя уперся, и тебя нужно жарить на всю катушку. И едешь, смотришь, сзади никого нет, и можно спокойно. Как говорится, кто понял жизнь, тот не спешит. Поэтому я сточил цилиндры. Да. Первым делом, когда байк попадает ко мне, я снимаю все пульты, зеркала, приборки, все лишнее, что поворотники, ненавижу поворотники. Зеркала тоже, они портят весь мотоцикл. Уродские лопухи. Байк очень получился харизматичный, яркий, сразу виден на дороге. Местный мотобат, кстати, меня всегда узнает, никогда такого не было. Всегда говорит: здравствуйте, у вас в этом году все в порядке? Я говорю, да, хорошего сезона. И больше, кстати, вопросы заканчиваются, то есть они меня даже пропускают уже там через месяц, они меня видят, запомнили. Звуковой сигнал тоже убран, только то, что помогает мотоциклу быстро ехать и хорошо тормозить, хорошо останавливаться. Быстро разгоняться, хорошо останавливаться. Кроссовый руль, тормоза Магура, армированные шланги, приборка Вапор. Из индикаторов только лампа давления масла и нейтраль. Нейтраль, потому что место было под нее. Так она не особо нужна, всегда чувствуешь ногой, что ты на нейтралке. Тормозов сразу стало не хватать после доработки мотора, но мой кореш подогнал мне вилку от S-версии с 2 суппортами, 2 дисками. Санек, спасибо тебе, респект. Сиденье кастомное, сделали сами с друзьями. Порезано крыло заднее. Байк переведен на цепь с ремня, чтобы переваривал момент. Дальше самое интересное о моторе. Кованые поршни Висека с повышенной степенью сжатия, головки от свежего спортстера 2012 года, портинг, изменение камер сгорания, медные прокладки самодельные, вырезал их ножницами по старым оригинальным, впускной коллектор СНДС, фильтр КН, карбюратор Mikuni HSR 42 плоскодроссельный, выпуск самодельный 2 в 1. Глушитель я купил в Индии лет 7 назад, наверное. И он у меня лежал, ждал своего времени, и когда я приложил к коллектору, к выпускному коллектору, который мы собрали, было понятно, что сюда он идеально встает, и звук был бомба. Выпуск был сварен по фотографиям. Я перебирал в интернете фотографии, смотрел, что мне понравится. Купил трубы. На основе него мы уже начали мастырить выхлоп. Собственно, по кусочкам резали на ленточной пиле и на точке сваривали. Смотрели, как выйдет. 2 суток я провел в Rock Solid Works с Ярославом Татариным. Все-таки сделали этот коллектор как надо, чтобы он выдавал все, что нужно. Я доволен. Ярик, спасибо тебе.
После того, как цилиндры были расточены, а расточка была 12 мм, точили 2 смены, ругались на меня в конторе, где точили, что уже блок цилиндров грузовика бы починили, пока точили мои котлы. После проливки, после замера степени сжатия, было понятно, что рискуем попасть на впрыск воды. Очень не хотелось с собой еще бочонок воды возить. Пришлось ставить распредвалы с увеличенным подъемом, чтобы снизить динамическую степень сжатия. И в итоге получили хотя бы 100-й бензин, Only, на 95-м уже детонит. Настраиваемое зажигание, карту писали уже на стенде, гоняли его и корректировали карту, чтобы не стрекотал мотор. И масляный радиатор для охлаждения. Доработана система вентиляции картерных газов, выведена назад. Амортизаторы поставил от Ducati GT 1000, 370 мм в высоту, байк сильно привстал. На высоких скоростях, конечно, есть свои нюансы, парусность, и где-то начинает воблить на 180, где-то на 185. Но если ничего под колеса не попадет, то можно за 200. Чуть-чуть за 200 уйти. С байка получилось снять 90 лошадей. В стоке 45 и на 130 моментах с колеса. Байк получился очень быстрый, едет на уровне с 600-ками до какого-то момента, а то и иногда обгоняет. Все классические мотоциклы, на которых я ездил, я их задирал, ставил подвеску повыше, зажимал ее, чтобы она была пожестче. С таким сетапом мне нравится, как он рулится. Он хорошо кладется, низко кладется. То есть стоковый спортстер начинает скрести на подножках уже там на 30 градусах наклона. Это неинтересно. Хорошо, когда он кладется как надо. Естественно, я все делал не один. Можно построить байк целиком одному, сварка, покраска, но меня больше интересует ездить на нем. Я знаю, что я хочу конкретно. Если я знаю, что человек сделает мне очень хороший выхлоп с правильной производительностью, я, естественно, попрошу его. Хочу сказать большое спасибо ребятам, которые мне помогали. Это Ярослав Татаринов из Rock Solid Works, Паша из Кейхен Lab, Гена Капрелов, Александр Кузнецов, Рома из FXR Clan. Ребята, без вас бы такой байк не вышел. Спасибо, мужики. Зрителям хочу сказать, что никогда не слушайте дилетантов, которые говорят, что у вас что-то не получится. Они просто хотят утвердиться за счет того, что вы не попробуете. Идите к своей мечте, и все будет хорошо.